Здравствуйте! Сегодня я расскажу вам о жилом комплексе бизнес-класса, который возводится в Приморском районе. Жилой комплекс «Три ветра» строится в экологически чистом и престижном районе Санкт-Петербурга по береговой линии Финского залива. Застройщиком является крупнейшая строительная компания Санкт-Петербурга и России ЛСР «Недвижимость». В этой части Приморского района отлично налажено транспортное сообщение. 2,5 километра отделяют комплекс от ближайшей станции метро «Старая деревня». Это 5 минут езды на транспорте. В 2018 году запланировано открытие новой станции метро «Беговая», южнее пересечений улиц Туристской и Савушкина. Станция будет расположена ближе к комплексу, всего в 2 кварталах. Это расстояние можно преодолеть пешком за 20 минут. Поблизости от домов проходят линии городских автобусов и трамваев. Также рядом находятся железнодорожные станции пригородного сообщения Яхтенная и Старая деревня, откуда идут поезда в направлении Сестрорецка. До центра города вы легко доберетесь, используя КАТ и ЗСД. Около комплекса расположен новый центр отдыха жителей Приморского района «Парк 300-летия Санкт-Петербурга» с благоустроенными пляжами, детскими и спортивными площадками. В непосредственной близости находится торгово-развлекательный комплекс «Питерленд». Концепция жилого комплекса «Три ветра» сочетает в себе сдержанный аристократизм и северный темперамент. Корпуса названы именами ветров. Мистраль, Бриз, Норте отличаются друг от друга количеством секций и степенью близости к воде. Жилые дома отделены от трассы многоэтажными паркингами. Помимо них под личный транспорт отведен подземный гараж на 189 машиномест. Срок сдачи всех корпусов – 4-й квартал 2017 года. 13-этажные здания органично вписаны в участок застройки. Наружные стены возводятся из монолитного железобетона и кирпича с утеплением Роквелл. Дома рассчитаны на 758 квартир. На этажах не более 3-4 квартир. Квартиры передаются с подготовкой под чистовую отделку. На первых этажах всех корпусов запроектированы кладовые помещения и колясочные площадки. В корпусе Норте расположен встроенный детский сад на 70 мест. Высота потолков в корпусах Мистраль и Бриз 3 метра, в корпусе Норте 2,8 метра. Комплекс спроектирован таким образом, что большое количество квартир имеет замечательный вид на водную акваторию залива и гребной канал. Строительство осуществляется в рамках федерального 214 закона по договору долевого участия. Ссылку на сайт и интересные планировки вы сможете найти в описании под видео. За подробной информацией обращайтесь по телефону 575 400.